И сейчас я хочу пригласить на эту сцену Софишин, которая прочитает нам рассказ, который называется «Смелый побеждает». Давайте мы ее поприветствуем. Good morning, church. Доброе утро, церковь! We are here to present a poem captioned "The Brave Wins." Мы здесь для того, чтобы представить вам наше произведение «Смелый побеждает». Listen and be blessed. Listen and be blessed. Oppositions could be opportunities to those who think right. Препятствия могут стать возможностями для тех, кто мыслит правильно. A situation that breaks one person becomes a breakthrough for another. Ситуация, которая ломает одного человека, становится прорывом для другого. What stops one person makes another strong. То, что может остановить одного человека, другого сделает сильным. The fear of one person makes another famous. Страх одного человека делает другого знаменитым. Problems are opportunities in disguise to those who have the right mindset. Проблемы – это замаскированные возможности для тех, кто имеет правильное мышление. Let this mind be in you, which was in Christ Jesus. Таким мышлением обладал Иисус Христос, так пусть же оно будет и вашим. We are living in a world today full of problems, troubles, and challenges. Сегодня мы живем в мире, полном проблем, вызовов и препятствий. What you do with your daily challenges determines who you become. То, что мы делаем с нашими ежедневными вызовами, определяет то, кем мы становимся сегодня. The choice is yours. Выбор за вами. You can decide to be a victim of your circumstance or a victor through your circumstance. Вы можете выбрать стать жертвой ваших обстоятельств или стать победителем, несмотря на ваши обстоятельства. You can decide to let your circumstance break you, or you can make it a breakthrough. Вы можете позволить вашим обстоятельствам сломать вас, или вы можете превратить это в прорыв. You can let your problems step on you, or you can make it a stepping stone. Вы можете позволить вашим проблемам наступить на вас, или вы можете сделать это вашей ступенькой. Yes, the choice is yours. Да, выбор за вами. I would love to ask you this question, but please give the sincere answer to yourself. Я хочу задать вам вопрос, но, пожалуйста, дайте искренний ответ самому себе. What are you doing with your problems and troubles? Что вы делаете с вашими проблемами и трудностями? Do you just complain about it? Вы просто жалуетесь на них? Do you just pray about it without taking any further action? Вы просто молитесь о них, не предпринимая никаких дальнейших действий? Do you run away from it? Вы бежите от них? Or do you confront it? Или вы противостоите им? There will always be fears and problems and troubles in life. В жизни всегда будут страхи, проблемы и неприятности. Those who become great are those who have learned to confront their fears. Но те, кто стали великими, это те, кто научились противостоять своим страхам. God is looking for men and women who can confront their problems, troubles. God is looking for men and women who can confront the problems and troubles in our society today. Бог ищет мужчин и женщин, которые могут противостоять проблемам и трудностям в нашем обществе сегодня. God is looking for a voice that will bear the consequences and face squarely the challenges of our time, pulling down every stronghold that exalts itself against our God and His Christ. Бог ищет голос, который решится, несмотря на последствия, и встретится лицом к лицу с вызовами нашего времени, разрушая все великие преграды, которые превозносятся против нашего Бога и Его Христа. It is your duty and my duty to pull down the different giants plaguing our society today. Это ваша обязанность и мой долг разрушить различных гигантов, преследующих наше общество сегодня. For David, his giant was Goliath. Для Давида его гигантом был Голиаф. There came a time in Israel when a great troubling situation arose. В то время в Израиле возникла очень опасная ситуация. The whole nation of Israel was crippled with fear and went into hiding, even though they were a great nation, a nation chosen by God. Весь народ Израиля был скован страхом и скрывался, даже учитывая, что они были великим народом, народом, избранным Богом. Yet they seem to have forgotten all the previous victories God has given to them because they were faced with a giant problem. Тем не менее, они, казалось, забыли обо всех предыдущих победах, которые Бог дал им, потому что они встретились с гигантом, с проблемой.
could that be the problem we are having in the body of Christ today? Может ли это быть той проблемой, которую мы имеем в теле Христа сегодня? Are we afraid to face the different giants in our societies today? Боимся ли мы столкнуться с различными гигантами в нашем обществе сегодня? Have we gone into our hiding? Возможно, мы уже сидим в наших убежищах. I will leave you to answer the question. Я позволю вам дать этот ответ на вопрос But thank самостоятельно. God, in the case of the Israelites, there was a David, Но слава Богу, в случае с израильтянами с ними был Давид, a young man who knew the words of his God, юноша, который знал ценность своего Бога, a young man who would not let the name of his God to be put to shame, юноша, который не позволил бы имени своего Бога быть посрамленным, a young man who knew how to turn oppositions to opportunities, юноша, который знал, как превратить препятствия в возможности, a young man who knew how to turn troubles to triumphs, юноша, который знал, как превратить трудности в триумф, a young man who knew how to turn problems to blessings, юноша, который знал, как превратить проблемы в благословение, a young man who knew how to take advantage of the challenges of life. юноша, который знал, как выгодно воспользоваться жизненными проблемами. These are the kind of men and women God is looking for today. И это качество мужчин и женщин, которых Бог ищет сегодня. Men and women who will not look at the size of the trouble, but at the size of their God. Мужчин и женщин, которые будут смотреть не на масштаб проблемы, но на масштаб своего Бога. Men and women who will not concentrate on the problem, but will be driven by the reward that comes with the victory and solution to the problem. Мужчин и женщин, которые не будут сосредоточены на проблеме, но будут движимы наградой, которая приходит с победой и решением проблемы. Men and women who will not be afraid to put their lives on the line. Мужчин и женщин, которые не побоятся рискнуть своими жизнями. Those who can say like Esther, if I perish, I perish. Тех, кто может сказать, как Есфирь, если мне нужно погибнуть, я погибну. In the time of David, his giant was Goliath. Во времена Давида его гигантом был Голиаф. Today our giant is different. We have different giants plaguing our society at different levels. Сегодня наш гигант другой. У нас есть различные гиганты, преследующие наше общество на разных уровнях. The giant of poverty, Гигант бедности, the giant of economic failure, гигант экономической the giant of несостоятельности, failed marriage, гигант неудачного брака, the giant of abortion, гигант аборта, the giant of lesbianism, гигант лесбиянства, the giant of homosexuality, гигант the гомосексуализма, giant of gay marriage, гигант однополых the браков, giant of atheism, гигант атеизма, the giant of idolatry, гигант идолопоклонства, the giant of adultery, гигант the прелюбодеяния, giant of divorce, гигант развода, the giant of crime, гигант преступления, the giant of corruption, гигант коррупции, the giant of racism, гигант расизма, the giant of terrorism, гигант терроризма, the giant of suicide, гигант the самоубийства, giant of murder, гигант убийства, the giant of religion, гигант религии, the giant of obstruction and limitation to the spreading of the gospel. гигант препятствий и ограничений на пути распространения Евангелия. There are so many more giants plaguing our society today. What are you doing about them? Есть так много гигантов, преследующих наше общество сегодня. Что вы делаете с ними? Will you be the David of our generation that will stand boldly to face at least one of these giants of our time? Станете ли вы Давидом нашего поколения, который смело встретится лицом к лицу, по крайней мере, с одним из этих гигантов нашего времени? Will you be the Abraham of our time who will dare to believe God against all odds, thereby becoming the father of many nations? Станете ли вы Авраамом нашего времени, который решится поверить Богу, несмотря на все трудности, и таким образом став отцом многих народов? Will you be the Esther of our time who will not be afraid of death, but will put her life on the line for the restoration of her people, saying, if I perish, I perish? Станете ли вы Есфирь нашего времени, который не побоится смерти, но рискнет своей жизнью для возрождения своего народа, говоря, если мне надо погибнуть, я погибну? Will you be the Deborah of our generation who will rise to defend her nation in war when everyone else is afraid of going to battle? Станете ли вы Деборой нашего поколения, которая восстанет на защиту своего народа в войне, когда остальные боятся идти в бой? Will you be the Shadrach, Meshach, and Abednego of our time who will refuse to bow down to the
idle in their days at the expense of being thrown into a burning flame, thereby restoring glory to the name of the Almighty God? Станете ли вы Сидрахом, Месахом и Авденага нашего времени, которые откажутся поклоняться идолам этих дней, не боясь быть брошенными в горящее пламя, но таким образом возвращая славу имени всемогущего Бога? Will you be the Daniel of our generation who could not be stopped from serving his God, even to the point of being thrown to the lion's den? Станете ли вы Даниилом нашего поколения, которого будет невозможно остановить служить Богу, даже под страхом быть брошенным в логово льва? Through his faith in God, the whole nation recognized the supremacy of his God. Ведь благодаря его вере в Бога весь народ осознал господство его Бога. Will you be the Apostle Paul of your generation? Станете ли вы апостолом Павлом вашего поколения? Will you be the Martin Luther King of your nation? Станете ли вы Мартином Лютером Кинга вашего народа? Will you be the William Wilberforce of your generation? Станете ли вы Уильямом Уилберфорсом вашего поколения? Will you be the Martin Luther King Jr. of your nation? Станете ли вы Мартином Лютером Кингом младшим вашего поколения? Will you be another Pastor Sunday Adelaja in your nation? Станете ли вы еще одним пастором Сандеем Аделаджа в вашей стране? Will you be the Mother Teresa of your generation? Станете ли вы матерью Терезы вашего поколения? Until you are ready to die for a cause, there is no meaning to living. Пока вы не готовы умереть ради предназначения, нет никакого смысла жить. Let your passion for the kingdom, the love for God and humanity be your motivation and driving force. Пусть ваша страсть по царству, любовь к Богу и человечеству будет вашей мотивацией и движущей силой. If only you can take a stand, victory will be sure. Если только вы сможете занять позицию, победа обязательно придет. The brave will surely win. Ведь смелые обязательно победят. For God will back you up to the very last point, as He has promised, saying, I will never leave you nor forsake you. Бог будет поддерживать вас до последнего, как Он обещал, говоря: «Я никогда не оставлю тебя и не покину тебя». Make your life count for the kingdom. Сделайте вашу жизнь значимой для Царства. Put your name in the sand of time. Поместите свое имя на песке времени. May the generations to come have a cause to thank God because you lived. Пусть будущее поколение будут благодарить Бога за то, что вы жили. For they that know their God shall do exploit. Пусть знают, что их Бог способен их использовать. Dear child of God, дорогое дитя Бога, our God is not weak. Наш Бог не слабак. He is. Ведь Он Jehovah El Shaddai, God Almighty. Иегова Эль-Шаддай, Господь Всемогущий. Jehovah Elohim, the strong and mighty God. Иегова Элохим, Господь крепкий и сильный. Jehovah Rapha, the Lord that heals. Иегова Рафа, Господь Целитель. Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts. Иегова Саваоф, Господь воинств. Jehovah Rohi, the Lord my shepherd. Иегова Рохи, Господь наш пастырь. Jehovah Mediskem, the Lord who sanctifies. Иегова Мкадеш, Господь источник святости. Jehovah Sikenu, the Lord our righteousness. Иегова Циткену, Господь оправдание наш. Jehovah Adonai, the Lord master and owner. Иегова Адонай, Господь единый Бог. Jehovah Nissi, the Lord our refuge and banner. Иегова Ниси, Господь наше убежище. Jehovah Jireh, the Lord our provider. Иегова Ире, Господь наш путеводитель. Jehovah Shammah, the Lord is present. Иегова Шама, Господь сущий. Jehovah Shalom, the Lord is peace. Иегова Шалом, Господь мира. Yahweh, the I am that I am. Яхве, Я есть тот, кто Я есть. Nothing is too difficult for Him to do. Для Него нет ничего невозможного. Let's give Him praise, for He alone deserves all the glory. Давайте воздадим Ему славу за то, что Он один достоин всей хвалы. He alone deserves all the honor. Он один достоин всей чести. He alone deserves all the adoration. Он один достоин всего восхищения. He is the King of kings. Он царь царей. He is the Lord of lords. Он Господь господствующих. The Alpha and the Omega. Он Альфа и Омега. He is the beginning and the end. Он начало и конец. Beside Him there is no other God. Нет другого Бога, кроме Него. He alone deserves all the praise. Он один заслуживает нашей хвалы. Give Him the shouts of praise. Воздайте Ему громкую хвалу. Brethren, Братья, let our God reign.
Позвольте нашему Богу царствовать. Let God reign in your life and my life. Позвольте Богу править в вашей жизни и моей жизни. Let God reign in our villages. Позвольте Богу царствовать в наших деревнях. Let God reign in our cities. Позвольте Богу царствовать в наших городах. Let God reign in our nations. Позвольте Богу царствовать в наших государствах. Let God reign in our continents. Позвольте Богу царствовать на наших континентах. Let God reign in our world. Позвольте Богу править в нашем мире. Jesus is Lord. Ведь Иисус есть Господь. Спасибо большое. Молодцы, да? Да.